понимать друг друга без слов. Например, «следуйте за мной» или «я тебе не доверяю». Ключом к пониманию таких сигналов 9 веков подряд был язык веера. Потому как дама обращалась с веером, ее даже могли отличить, это графиня или принцесса. Сегодня язык веера уже не работает, но с нами остался еще более древний язык тела и инстинктов. А о том, как заявить о себе без слов, чтобы вас правильно понимали, я рассказываю здесь.